Сегодня я расскажу про одну из карточек из своей педагогической картотеки. Карточка номер 25. Использование психофизиологических эффектов. Она заключается в том, чтобы подключить различные телесные ощущения ребенка, подключить различные сенсорные анализаторы. И сейчас расскажу различные варианты ее использования. Первый вариант – это может быть в форме щекотки. Один из способов – взбодрить, активизировать ребенка, привлечь его внимание, активизировать, подбодрить, сделать его более активным, ускорить какой-то процесс. Второй вариант – это громкая, ритмичная, активная речь или музыка. Она, если говорить громче, если говорить активнее, быстрее, тогда у ребенка ощущение, что становится, нужно делать быстрее, активнее и так далее, и так далее. Просто ускорив свою речь и говоря громче, можно включить активность детей. Следующий вариант наоборот. Если начать говорить медленно, плавно, создаться ощущение успокоения. Где и как это используют? Чтобы успокоить ребенка перед сном, например. Если рассказывать обычное стихотворение или простую сказку в замедленном темпе, возникает ощущение такой плавности, замедленности, и это способствует тому, что дети становятся спокойнее и быстрее засыпают. В дополнение к этому можно включить еще и зевоту. Если рассказывать не все время зевать, еще показательно, так, с такими яркими звуками, это еще больше усилит ощущение приближения. Ну, вообще-то и зевота очень заразительна. Если смотреть на зевающего человека с усиленной озвучкой, то это очень заразительно. И это можно специально использовать для того, чтобы успокоить детей, чтобы они захотели быстрее спать и уснули. Следующий вариант – это воздействие на тело в форме поглаживания. Ну, это, если, конечно, ребенку близок, понятен и взрослый, который это делает, не противник, по крайней мере, то они с радостью готовы получить такую вот поддержку, вариант успокоения именно через поглаживание. Такой более продвинутый вариант в книге Анны Быковой сказано, описан он, в принципе, такой больше, да, наверное, даже психотерапевтический или еще как-то его можно назвать. Она описывала, что, чтобы успокоить детей, клала одну руку в область ног, другую руку на область спины и медленно так раскачивала их в одну сторону, в другую. Сначала такой активный ритм был, постепенно его замедлять. И подстройка под дыхание успокаивает. Если еще и туда подключить голос и речь, тоже замедляющий, постепенно, успокаивающий. Это хорошо влияет, довольно дети быстрее успокаиваются. И было описано, что буквально хватает 2 минут вот такого вот воздействия, что дети успокаиваются и спокойно засыпают. Другой способ, другая задача, когда ребенка нужно, наоборот, остановить, когда он что-то делает. Здесь включаются, уже нужно использовать какие-то резкие звуки. Ну, например, хлопанье в ладоши, если ребенок куда-то ползет, куда опасно передвигаться. И как раз стоп! В сопровождении вот такими вот жестами и такими звуками вводит ребенка в состояние такой осторожности, такой ориентировочный рефлекс возникает. Ребенок хочет понять, откуда этот звук идет, он как минимум останавливается. Такие вещи еще можно использовать. И там Харви Карп в своей книге «Хлопок рычания» описывал такой способ. Как раз хлопком, когда ребенок что-то делает опасное, запрещенное, хлопать в ладоши, говорит стоп, и еще и показывать всем своим видом, что вы не согласны, и в том числе даже показывать свое рычание недовольства. Это гораздо эффектнее действует, чем просто «перестань, пожалуйста, этого не надо делать». Следующий вариант – это привлечь внимание к сказанному.
через, сейчас покажу, наверное, быть на уровне ребенка, присесть на корточки, чтобы быть глазами на ребенка. Некоторые взрослые там берут за плечи ребенка, некоторые прям берут за голову, чтобы видно было, что ребенок смотрит на вас. И вот в этот момент тогда они более восприимчивы, могут услышать. Повтори, что я говорю. Когда еще есть какое-то взаимодействие телесное, дети более внимательны становятся. И в этот момент им легче воспринять информацию, она с большей вероятностью будет усвоена, понята. И еще один вариант через такой способ, как вымотать ребенка. Один папа рассказывал мне, что когда дети слишком активные, он их успокаивает, наоборот, через такое усиление. Он включает музыку, играет на балалайке и, наоборот, заводит еще сильнее, быстрее. Они начинают бегать, прыгать под определенную музыку, затеивают какие-то активные игры. И когда они уже видно, что они уже устали, постепенно замедляют ритм игры, замедляют, и вот через такое изматывание, наоборот. Сейчас я вам рассказала о карточке номер 25 «Использование психофизиологических эффектов». Это не все карточки из набора. В полный комплект входит 60. Если вы заинтересовались, можете заказать обучающий семинар, в рамках которого каждый участник получит полный комплект. Остальные решения смотрите в следующих выпусках рубрики «Карточки». На сегодня все. До новых встреч.